Всем привет! Я банан, а это паучок. Всем привет! И сегодня мы... Ты чё свистишь? Не свисти, денег не будет. Чё? Денег не будет. А, ну ладно. И сегодня мы... Дай говорить, не свисти, говорю. Ладно. Так, на чем я остановился? Сегодня мы... Я же говорю, не свисти. Хотя, почему я спрашиваю? И без тебя видео сниму. Поставь лайк и подпишись, чтобы не пропустить новое видео. Короче, на чем я остановился? Сегодня мы... Паук, если еще раз будешь мешать, я тебе сейчас такое устрою. О, ну ладно. Паука тут нет, да? Короче, я хотел сказать, что мы будем... Паук! Я тебе сейчас такое устрою, мама не покажет. Короче, надо разогреть хлеб в тостере. Сейчас. Как бы это сделать? Я же криворукий. У меня тостер упал! Паук, иди сюда, подними его. Короче, я сахар возьму. Да, бесполезно. Но я еще не знаю, что готовить с сахаром. Паук, не подскажешь? Молчит. Что если в хлеб добавить сахар? Попробуем. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Вообще, как обычный хлеб, только с сахаром. Короче, Паук, я буду сходить в магазин за орешками. Я тебя оставляю дома. Вдруг ты по дороге будешь свистеть. Ты, короче, присмотри за домом, а я пошел. А куда пропали деньги? Не понял. Паук! Чё? Ты чё, свистишь? Ну да, что? Я же сказал, денег не будет. У меня на руках деньги пропали. Ой. Я тебе сейчас такое устрою. У меня пропали деньги. Я не смог купить орех. Из-за того, что этот дурачок-паучок такой тупой. Придется найти дома что-то другое. Из чего теперь сделать блюдо с хлебом? О! Подожди. У меня же есть апельсин. Я могу сделать хлеб с апельсином. Такого еще никого не было. Готово, можно есть.
вернулись. Банан, как у тебя вообще появились деньги? Ну я ж свистнул. Плюс я заметил, что ты подглядывал. Ну ладно. Кстати, почему ты тоже свистнул, если сам мне запрещаешь? Не знаю. Ну что ж, мы что-нибудь будем готовить с орешками? Да, будем. Главное, надо купить орешки. А давай ты купишь ореховую пасту, и мы будем съесть хлеб с ореховой пастой. Слушай, а ты гений. Хороший завтрак получится. Хоть и не завтрак, но все равно хорошая идея. Ну что ж, ребята, на этом видео было все. Советую вам не свистеть. Это к добру не поведет. Иначе пропадут все деньги. Ну а с вами был я, Банан, Паучок. Всем пока.